Вячеслав Михайлович Вербин. Настоящая фамилия Дрейер. Санкт-Петербург. Сухой ли день, толпа ль у моста, друзья ль в гостях, один хотя б, все так прекрасно, так непросто, твои подарки мне, октябрь. Я вхожу как в рай, как в детство, как в фотоснимок, как в игру. Старинный сад, старинный пруд, какое новое соседство, и вечный запах черных веток, и танец шахматных ферзей, как в рай, как в детство, как в музей. Твои подарки, бабье лето, о, жизнь! Благодарю за тех, кто никогда не повторится, за их на страшной высоте, над нами мчащиеся лица, за их святые имена, за все, что в нас осталось, или за то, что мы не сохранили. Твои подарки, седина. Слепой сенат, зачумленный синод, Элизиум, заполненный тенями. Бухой таджик бредет, как гесиот, и как колхозник бредит трудоднями. Он в эту жизнь попал издалека, но видимое, видимо, волнует. И он запел, поет, и в ус не дует, и сладко спит замерзшая река. Кто эту песню сможет повторить? И на ветру февральском не охрипнуть, и не договорить, и вслед не крикнуть, и жизнь отдать, как мелочь подарить, и на ступенях скользких устоять, и в полынье увидеть отражение слепой звезды, лучей то шесть, то пять, и мысленно местами поменять свою победу с чьим-то поражением. Посвящение М.З. Я вам пишу подобие письма. Когда б не так, вы нынче б не узнали о том, что ваш приятель стал печален и сильно сдал, и удивлен весьма всем, что стряслось в последний ваш приезд из тех далеких и нелепых мест, где ностальгия приживалка в доме, и продолжением, следующим в номер из номера, терпенье ваше ест. А память — приключенческая повесть, написанная за один присест, и тем больнее ранящая совесть своим финалом, сочиненным вдруг, единым духом без чернил и перьев, эпистолярность, постамент доверия. Я напишу вам все, как есть, мой друг. Вы, женщина, сказать из ряда вон, был привкус чуда в вашем появлении среди зимы под колокольный звон давнишнего общественного мнения. Но вы взлетели над добром и злом, как некий храм, точнее, как некий купол, всем вызовом крестьянского тулупа, не скрыв бровей, трагический излом. И я, поверьте, до сих пор в кругу столь далеко заведшей нас прогулки. Вы смех и грех, вы черт с лицом в огулке, паденье вверх и поцелуй в снегу, вот ваш портрет. Дополните, коль скуп, я не могу. Я мню себя младенцем, и мне зима махровым полотенцем молочный след стирает с пухлых губ. А между тем творится чепуха, линяют птицы, каменеет иней, и дни стоят чеканья латыни, и ночи точно паузы в стихах, и лыжницы отважно лижут снег, и мой знакомый осужден и выслан. Короче,
ни гармонии, ни смысла. Я 3 раза видел вас во сне, и это все, чего не миновать. Как было все, чему не повторится, но чепуха, понятно, кем творится, и ни один из нас не виноват. Я думал, все пройдет само собой, но потому что выпьешь и похмелье, жизнь обернулась странной каруселью, не ставшей ни уроком, ни судьбой. Что ж толку разбегаться по домам, но чтобы крепче склеилась эклога, 4 слога вместо эпилога, как там у Пушкина, у Бродского, у Блока, целую вас, мадам.